Добрый вечер. Марина. Я знаю, что вы с большой любовью относитесь к русским традициям. Мы хотели вас встретить хлебом и солью, но тут-то сложилась такая ситуация. Такая ситуация? Что? Что Станислав Михайлович так нервничал, что все съел? Наташа, что мы все обо мне и обо мне? Лучше давайте поговорим про Марину. Марина, вы такая красивая. Да. У вас наверняка много поклонников. Они, наверное, скапливаются под окнами и поют не серенады, а частушки. Самое главное, приличные частушки. Да, это действительно важно. Между прочим, Марина выступала перед английской королевой Елизаветой. Скажите, что вы ей показывали? Цыганочку с выходом? Цыганочку с выходом из Евросоюза. Наташа. Мы пели. Что? Ой, много-много народных русских песен. Целый концерт, наверное. Самый главный вопрос, королева была довольна? А то ж. Браво! Наверное, подпевала. Браво. Подпевала подмосковные вечера, кстати. Я знаю еще один факт, что в Гватемале вы установили рекорд. 8 раз спели на бис «Катюшу». Да, там была потрясающая атмосфера, когда пел просто весь русский дом. Друзья мои, это заряжает оптимизмом. Браво! Ну-ка. Браво! Еще! Мы слышали, что ваша квартира в Москве выполнена в руссконародном стиле. Расскажите тайну. Там есть печь или сени? И откуда вы всю эту информацию берете? Надо же, если бы там были печи и сени, я думаю, что жилищно-коммунальная инспекция меня бы просто уже давно выселила. Ладно, так. Не будем вас отвлекать. Да, действительно, все уже готово для вашего выступления. Посмотрите, сцена у нас какая. Большая, прекрасная, широкая, да. Есть где развернуться. А главное, зритель какой. Да. Хотим пригласить балет. Балет? Это шоу «Субботний вечер». Поет Марина Девятова. Под русские гармошки, под бересту и ложки прославили кадриль. Теперь почти забытая, гитарами забитая, но все же неповторная, жива кадриль задорная. Эх, тридари-дари-дам, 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 тридари-дам, тридари-дам. Дедов мы похожи, веселье любим тоже, кадриль забыть не можем, улыбка в ней и стать. Окончена работа, опять пришла суббота, и нам с тобой охота кадриль потанцевать. Кадриль моя, сердечная, старинная, но вечная, фабричная, колхозная, смешная